вечер, хайырлы кич, дорогие друзья. Сегодня тему обозначили как история татарской культуры начала 20 века. Я хотел бы ее, конечно же, и вам это, наверное, важно, чтобы эта история была отражена именно на примере татарских слобод города Казани, там, где вы сегодня работаете. И, конечно же, мы должны иметь полное представление не только об архитектурных памятниках, не только о зданиях, мечети, медресе, но и о тех людях, о тех процессах в культуре, которые, в принципе, сделали столицу нашей республики столицей, духовной, культурной столицей всего татарского мира. Город Казань, как вы знаете, во второй половине XIX века, я начну свой рассказ именно с этого времени, потому что зарождение той культуры, светской культуры, национальной светской культуры как раз начиналось в этот период, в период бурного развития капиталистических отношений, когда город Казань превращалась в современный промышленный центр, который находился на перекрестке больших торговых путей, связывающих европейскую часть нашей страны с странами Средней Азии, с Китаем. И город Казань, город купеческий, богатый, население его бурно росло, и вот к этому времени, где-то к середине XIX века, уже татарское население города составляло приблизительно 15% от всего населения губернского центра. То есть это где-то приблизительно 20 тысяч человек, которые компактно проживали в 5 татарских слободах. Это Старотатарская, Новотатарская слобода, Адмиралтейская слобода, Пороховая слобода, и Ягодная и так далее. Как я уже в предыдущих лекциях говорил, жизнь татар тогда организовывалась по принципу махаллей, то есть это религиозная община, объединенная квартальной мечетью, которой был лидер Хазрат. В принципе, именно религиозной жизнью и регулировались все отношения в том татарском обществе. Но надо также отметить, что город Казань же это университетский город. Это город высокой культуры, тут действовал и театр, и существовала Казанская духовная академия, тоже средоточие научной мысли, где также изучались востоковедческие дисциплины. И вот эти все факторы, они оказывали серьезное влияние на патриархальную жизнь мусульманских общин, приходов, где люди испокон веков жили какими-то промыслами, торговлей, и все их семейно-бытовые отношения так или иначе регулировались шариатом, исламом. И вот одним из первых среди мусульман Казани, среди лидеров города татарской Казани, Шагабудин Марджани одним из первых обратился именно к национальной истории впервые. Он попытался собрать воедино такие небольшие обрывки исторических сведений о народе, которые сохранились в рукописях, сохранились в каких-то исторических источниках, сохранились, воспроизводились в трудах некоторых больших российских историков. И вот он это все собрал, обобщил, и как большой ученый, как большой историк, он пришел к выводу о том, что мы, татарский народ, обладает многовековой историей государственности, и татарский народ имеет свой этноним татары, то есть уже на протяжении многих веков, и его необходимо возродить. С этого времени вот именно Шагабудина Марджани считают отцом татарской национальной истории. Именно Шагабудин Марджани стал предтечей тех реформ, которые происходили в среде мусульман города Казани. Открытость миру, стремление изучать русский язык, стремление к образованию. Все это закладывал
Шигаб Хазрат в своих проповедях и в своих педагогических опытах. Он преподавал в собственном медресе Марджания, а также в татарской учительской школе, о чем я скажу чуть позже. И, конечно же, под влиянием идей Марджани полностью стала меняться в первую очередь система национального или в то время мусульманского образования в Казани. То есть вот эти традиционные мусульманские школы, которые просто обучали основам ислама, основам религии, основам богословия, они стали постепенно превращаться в образовательные учреждения, в которых давали полный комплекс знаний светского профиля. То есть там ребенок получал образование и по математике, и по языку, и по истории, и по естественно-научным дисциплинам. И крупнейшим таким учебным заведением, как вы знаете, это было медресе Мухаммадия, которое сейчас входит в состав комплекса резиденции муфтия нашей республики. И это медресе по праву уже в начале 20 века стало считаться университетом, так как оно обладало довольно значительным педагогическим персоналом в количестве 20 педагогов, которые преподавали самые разные дисциплины. Медресе делилось на 3 разряда: начальный, средний и высший, в котором, конечно же, главным было получение духовного образования, но в то же время шакирды, это впервые в истории, стали получать курс наук, в общем-то, который можно было спокойно соотнести с курсом классической гимназии. Татарские юноши, по сути, в рамках мусульманского медресе стали получать полноценное гимназическое образование, чего до этого, конечно же, у них таких возможностей не было. Безусловно, вот эту реформу мусульманской школы поддержало богатое казанское купечество. Вы сами видите трехэтажное большое здание в медресе, сразу несколько крупных предпринимателей: Ахмедбай Хусаинов, отец Галимджана Боруди Мухаммедзян Галеев, Исхак Утямышев. Они пожертвовали большие деньги и выстроили вот такой большой корпус. Кроме того, у медресе было вакуфное имущество на Нижегородской ярмарке, доходы с которого шли на оплату педагогического персонала и на пособия для шакирдов. Конечно, это медресе только одно из многих в Казани. И, в принципе, к началу 20 века под влиянием идей Марджани, под воздействием вообще всей меняющейся жизни в России, когда капитал вступал уже в свои права, когда начали формироваться основы буржуазного гражданского общества, и, в общем-то, уже в самом татарском населении возник запрос на освоение уже не только конфессиональных, но и светских форм культуры. То есть сами дети хотели осваивать уже другие языки, они хотели видеть мир шире, чем, предположим, их деды, да, которые обучались сугубо по богословским программам. И, соответственно, вот эти изменения, они постепенно происходили и привели к тому, что именно в Казани, в Старо-Татарской Слободе, появляются наши первые знаменитые педагоги, которые сумели не просто создать успешные учебные заведения, возглавить их, но и оказать огромное влияние на последующие поколения татарской молодежи. Вот один из них — это Мухаммед Гали Махмудов, уроженец небольшой деревушки из современного Высокогорского района. Этой деревни вообще сейчас уже не существует. Вот он самоучка, самостоятельно выучил русский язык, учился, значит, работал в Казанской духовной семинарии, затем поступил на работу в Казанский университет, восточный разряд, потому что прекрасно владел восточными языками после мусульманского медресе. И вот это знание и русского языка, и знание
восточных языков, любовь к науке привели его к тому, что он стал довольно известным ученым. И когда восточный разряд Казанского университета переехал в Санкт-Петербург, он отказался туда уезжать и сказал, что он хочет работать в Казани. И вот его такого, как уникального человека, одного из мусульман, татар, который владеет уже и знаниями в исламе, в исламских науках, и в то же время подкованный, эрудированный человек и в светских науках, ему предложили возглавить вновь открывшуюся татарскую учительскую школу. Эта школа была открыта в 1876 году специально для подготовки педагогических кадров из татар для преподавания русского языка в мусульманских учебных заведениях. Это татарская учительская школа, она располагается вот прямо напротив дома Шамиля, это Тукая 73. И это учебное заведение, которым руководил как раз Мухаммед Гали Махмудов, можно сказать, совершило интеллектуальный переворот в молодежной среде, мусульманской молодежной среде того времени. Потому что здесь обучение велось на русском языке. 4 года ребята обучались, они изучали русскую литературу, русскую культуру, и одновременно поощрялось изучение исламских наук, поощрялось отправление всех исламских обычаев. И вот на выходе были такие выпускники, которые гармонично сочетали в себе уже и знания, и навыки российского учителя, и в то же время они сохранялись, оставались такими же убежденными мусульманами, способными работать в любой татарской глубинке, в любом татарском селе. И, конечно же, эта школа, она оказывала серьезное влияние и на население Татарской Слободы. Туда пошел работать учителем вероучения Шигабуддин Маржани. За это он, конечно, подвергся очень жестокой обструкции со стороны консервативно настроенных слоев населения. Многие считали, что Шигаб Хазрат, идя в такую школу, где, по их мнению, насаждается русский язык и русская культура, он придает интересы мусульман. Но на самом деле Шигабуддин Хазрат, он тоже был дальновидным человеком, и он прекрасно понимал, что пройдет 10 лет, 15 лет, и вот эта волна вот этой прекрасной русской культуры, зарубежной культуры, она все равно ворвется в дом каждого мусульманина, и у многих появятся в домах книги с трудами, с произведениями Пушкина, Лермонтова, Тургенева, на других полках будут стоять Коран и богословские труды. Он видел это, он знал, что так произойдет. И так и случилось. И вот его сотоварищ, его коллега, с которым они, в принципе, вместе учились в одном медресе при Галеевской мечети, это Каюм Насыри, вы о нем тоже хорошо знаете, его музей тоже в границах Татарской Слободы находится. Он наш первый ученый-энциклопедист. А ученые-энциклопедисты обычно появляются на волне просвещения, на волне национального возрождения, когда среди народа появляется запрос на знание во всех сферах человеческого бытия, начиная, предположим, от пошива костюма и завершая астрономией. Вот, наверное, Каюм Насыри, это уникальная фигура, тоже самородок, он, по сути, пробовал себя во всех. Он был и прекрасный мастер на все руки, он был и химик, он был и мастер изготовления различных инструментов, изготавливал карты, рисовал, писал художественные произведения, научные труды, собирал материалы по истории деревень и истории казанских мечетей. То есть человек, который вообще не выпускал книгу или рабочий инструмент из рук и жил только этим. И он так же, как и Маржани, не сразу был понят своими соплеменниками, которые жили здесь, в городе.
И не случайно у него было прозвище Урыс Каюм за то, что он преподавал вот в русско-татарских школах татарским детям грамоту и другие науки. Но уже на закате его жизни, в начале 20 века, Каюм Насыри, бывший когда-то изгоем фактически, да, вот лет 20 назад, в середине 19 века он был изгой, одиночка, то в начале 20 века это был настоящий кумир татарской молодежи, это был кумир шакирдов, которые не выходили просто из его дома. И, кстати, когда он скончался в 1602 году, именно шакирды и были основной массой, которые провожали его в последний путь. То есть это был, ну, своего рода любимец молодежи, аксакал для татарской молодежи. В этом, и не только в этом его вклад, значение его трудов, оно прошло через весь 20 век, оно повлияло на формирование татарской советской интеллигенции. И сегодня мы не можем обойтись без трудов Каюма Насыри. В любой сфере. Воспитание детей, изучая татарскую кухню, изучая татарский быт, жилье, историю Казани, да, и масса всего, мы не можем обойтись без его трудов. Вот такая уникальная фигура, то есть среды мусульман, тоже из простой деревни человек вышел и достиг вот таких высот. И, наконец, Галимджан Баруди, создатель вот этого университета, медресе, как его называют, медресе Мухаммадия, это тоже сын отставного солдата, ставшего, разбогатевшего торговца, он получил блестящее образование в Апанаевском медресе и в Бухаре, и воодушевленный идеями Курсави и опять-таки того же Марджани, он создал вот это замечательное учебное заведение. Можно сказать, что вот эти вот три выдающихся педагога, они заложили основы для появления новых совершенно явлений в нашей татарской культуре. Вот эти люди, которые изображены здесь на слайде, это все наши знаменитые деятели культуры, которые проживали как раз здесь, в Старо-Татарской Слободе. Габдрахман Ильяси, вот этот вот самый крайний вот с бородкой в тюбетейке, это первый татарский драматург. Вообще, надо же понимать, что театра же у нас не было, и, естественно, и не было драматических произведений. Это абсолютно новый жанр, который только-только начал появляться у нашего народа, и то, возможно, через переводные труды каких-нибудь французских авторов, через турецкую литературу. И вот Габдрахман Ильяси, сын купца второй гильдии, который сам торговал, и в то же время самостоятельно выучил русский язык, активно тоже занимался вот на любительском уровне наукой, но до такой степени любительском, то есть он собирал источники, изучал их, пытался писать статьи, и в конечном итоге научное сообщество Казани, Казанского университета, приняло его в свои ряды, он вступил в общество истории, археологии, этнографии Казанского университета, одним из первых. И в 1887 году, этим он и остался в нашей истории, он выпустил пьесу «Бичаракас. Бедная девушка», в которой впервые поставил очень острый вопрос, в совершенно просветительском плане, о роли и судьбе мусульманской татарской женщины, его современницы. То есть она, когда была дилемма выбрать богатого, но плохого суженого, в то же время бедного, но интеллигентного и стремящегося к прогрессу, она, конечно же, отвергает богатого и вот, выбирает себе человека высоких идеалов. В принципе, это все соответствовало нашей идеологии просвещения. Вот такой драматург, это первая пьеса. Рядом с ним, вот тоже с седой бородочкой, это Фатых Халиди. Это наш следующий драматург. Чем он известен? Тем, что он написал ответ на пьесу вот этого Габдрахмана Ильяси, которая так и называется «Рядда Бичаракас», то есть ответ на бедную девушку. И, в принципе, там те же самые проблемы поднимаются, только несколько в другом ключе. И вот можно сказать, что
вот эти два человека, они заложили основы татарской драматургии. И уже оставался один шаг, фактически шаг до создания нашего собственного театра. А что такое театр для мусульман, где, казалось бы, каноны запрещают лицедейство? А вот оказывается, что, в принципе, если не нарушать каких-то морально-нравственных принципов, этих основ, то и театр-то возможен. Хотя духовенство и сопротивлялось в первое время, и возмущалось, но вот этот процесс, конечно, было очень трудно остановить. И на этой почве появился Галиаскар Камал, тоже житель нашей татарской слободы. На улице Нариманова есть музей, дом-музей, где он жил с семьей. Но Камал, он также ведь из Заказания, из деревни Масра его корни, и он родился в семье небогатого скорняка, то есть человек, который занимался обработкой шкур, кож, и, в принципе, очень небогатая семья, у них долго не было своего дома, и они скитались с квартиры на квартиру и жили в приходах разных мечетей, то Азимовская, то Марджани, то Султановская. В конечном итоге он попал под крыло Галимжана Баруди, и Галимжан Баруди разглядел в нем выдающийся талант, не только талант писателя, но и талант каллиграфа, потому что Галиаскар Камал был еще замечательный художник и мастер, который мог очень красивым почерком писать священные тексты. Его это использовали. И Галимжан Баруди посодействовал очень удачной, выгодной женитьбе Галиаскара Камала на дочери очень богатого предпринимателя. И с тех пор вот Галиаскар Камал, он всю свою жизнь посвятил интеллектуальному, духовному и творческому служению своему народу. И, как вы знаете, он стоял у истоков нашего национального театра. И второй писатель, драматург, это Гаяс Исхаки. Я почему их называю первыми? Они одними из первых уже в конце XIX века осваивали вот эти непривычные для татарской культуры жанры. Пьесы, драмы и рассказа, повести, романа. Вот Гаяс Исхаки, тоже уроженец Чистопольского уезда, он учился в той же татарской учительской школе, о которой я вам говорил. Видимо, он там проникся русской литературой, его любимым писателем был Тургенев. Хотя по своему стилю, конечно же, Гаяс Исхаки, он очень динамичный, очень натуралистичный и реалистичный писатель. Он до такой степени достоверно в красках показывал быт и жизнь татарского города, взаимоотношения в семье, что, в общем-то, его по праву уже в начале XX века называли одним из выдающихся татарских писателей. По сути, это был флагман, такой лидер татарской литературы того времени. Конечно же, вот эта деятельность, их написание пьес, рассказов, романов, они приобретала все больше и большую популярность у горожан. И все это способствовало развитию книгоиздательской сети в городе. Надо понимать, что Казань — это и центр не только где писали книги, но и где их печатали, издавали и продавали. И вот эта типография братьев Каримовых, пожалуй, одна из успешных и крупнейших в губернском центре, да и, пожалуй, в России. Она выросла из небольшой торговли галантерейными мануфактурными товарами и немножко книжками они торговали. И постепенно, являясь учениками Шагабуддина Марджани, это были три брата: Мухаммедзян, Шарифжан и Хасан Каримовы. Они тоже приехали из современной Ульяновской области, Симбирской губернии, учились у Марджани, занялись здесь бизнесом, и под влиянием идей Марджани они решили большую часть своих усилий направить на распространение духовной и художественной литературы. И постепенно вот их книжная торговля, она стала доминировать над всеми видами их остальной торговли. А у них были и свои филиалы в разных городах Российской империи, и они торговали очень большим спектром товаров, в том числе, кстати, и автомобильными шинами, что для того времени было абсолютно революционно.
И вот здесь это вот они, это их дом, там дальше чуть-чуть виднеется трехэтажный корпус типографии. Это современный, они построили специально по всем последним техническим меркам. Их рабочие в этой типографии носили форменную одежду, у них был мастер, там была идеальная чистота, самое современное оборудование. И эта типография, она была лидером в татарском мире по книгоизданию. Миллионными тиражами были выпущены ею книги с огромным ассортиментом. И там была не только духовная литература, а, конечно же, литература вот тех писателей, которых я вам назвал, и еще о которых чуть позже скажу. Но вот что интересно, вот на базе вот этой книгоиздательской фирмы постепенно стали возникать дополнительные институты, культурные институты города. Например, здесь, именно вот в этом доме, возникла первая татарская публичная библиотека. Она возникла в 1906 году. Ее основал известный журналист Хадим Аксуди. А книжный фонд для этой библиотеки подарили братья Каримовы бесплатно, там более 400 наименований книг они подарили и предоставили помещение для читального зала. На первом этаже был читальный зал этой библиотеки. Она сразу же получила огромную популярность, потому что здесь рядом был Сенной базар, и здесь же находилась через дорогу медресе Мухаммадия, и шакирды с удовольствием, переходя дорогу, занимались в этой библиотеке. Кроме того, Каримовы в 1913 году на свой счет начали издавать общенациональную газету «Кыяш». И эта газета, она считалась, наверное, самой богатой газетой не только в городе, но и в России, потому что у них была эксклюзивная подписка на получение самых свежих новостей Российского телеграфного агентства. У них было самое красивое оформление, и они привлекали к работе самых известных писателей и публицистов. Но считается, что неформальным редактором этой газеты был знаменитый татарский писатель Фатых Амирхан. Вот это вот на базе просто одной книгоиздательской фирмы стали возникать сразу несколько таких институтов общественных и культурных. Ну, еще можно добавить, что они вообще планировали издавать театральный вестник на татарском языке, но даже подали заявление, но почему-то не сложилось, видимо, какие-то цензурные препоны или что-то. Вот, ну, надо учитывать при этом то, что братья Каримовы это не были бизнесмены такого европейского типа, они не носили европейский костюм. По воспоминаниям современников, они просто одевались вот в обычный татарский жилен, очень были похожи на обычных татарских крестьян того времени. И вот эти такие устремления, как бы не соответствующие внешнему виду, казалось бы. Вот такие люди, ну, можно сказать, что это люди такого переходного периода. Они тогда, по сути, определяли жизнь старо-татарской слободы. Они были воодушевлены идеями возрождения нации, возрождения религии. И, конечно же, самое главное — это идея просвещения народа. Просвещения народа. И, конечно, помимо братьев Каримовых в Казани было еще несколько крупных татарских издательств, которые конкурировали между собой, но книгоиздательская фирма Каримовых, она оставалась вне конкуренции. И вот, когда мы рассуждаем, например, о культурной специфике старо-татарской слободы, тоже надо нам понять, ощутить это, что все духовные отцы татарской культуры, они жили здесь, и здесь они сформировались как большие поэты и писатели. Ну, конечно же, вот Габдулла Тукай. Габдулла Тукай, он ведь, когда из Уральска ехал, он написал стихотворение «Пар-ат». И в нем он прямо говорит, что он просто, вот у него душа рвется в Казань, потому что это центр просвещения, центр культуры,
это там, где история, наследие, где память предков, он просто рвался сюда. А там он был только Шакир, а приехав в Казань, он превратился в великого поэта. Но ведь он не просто так поехал в Казань, он поехал в Казань, чтобы встретиться вот с этим красивым молодым человеком, которого звали Сагит Рамеев. Это был молодой татарский поэт, уроженец Уфимской губернии, он тоже жил в Казани. Они все жили в номерах «Булгар», к сожалению, вот сейчас несуществующих, но место осталось, всегда можно о нем рассказать. И вот этот молодой человек, он называл себя гиссионистом, то есть бунтарем. И все его стихи были пронизаны богоборческой тематикой. То есть он в своих стихах постоянно сражался с Аллахом, постоянно дерзил, небесам грозил. Такие у него были стихи яростные. Это находило, конечно же, отклик у молодых людей, а для молодости всегда свойственны радикальные чувства, радикальные мысли. И он был супер популярным поэтом у шакирской учащейся молодежи. Он нарочито не стриг голову, не брил голову, как подобает мусульманину, носил, наверное, единственный в татарской слободе длинные волосы, европейский костюм. Кстати, специально он, когда вот одним из первых вообще в татарской истории назвал своего сына Рафаэлем, это имя, которое потом пошло и стало татарским. Но это был первый человек, который назвал своего сына этим именем. Для мусульман это было не свойственно тогда. И вот навстречу именно с Сагитом Рамеевым поехал Тукай. Он хотел лично увидеться со своим кумиром, пообщаться с ним о поэзии. И поселились они в одной гостинице и общались. Ну вот тут же в эту компанию наш замечательный лирик, тонкий мастер слова, да, ну, татарский Чехов, я не знаю, там как можно назвать, интеллигентнейший человек, сын муллы мечети Искитаж Фатых Амирхан. Человек просто изумительной красоты и очень трагической судьбы. Он тоже был кумиром учащейся молодежи, он тоже был бунтарем. Он стоял у истоков шакирской газеты «Эль-Ислах», «Реформа», которая просто громила педагогов, громила баев, громила все устои, они требовали то упразднить медресе, то объединить их медресе, то всем дать дорогу в университеты и гимназии, то они критиковали за излишнюю религиозность, то критиковали за отступничество от религии. То есть это молодежь, которая постоянно будоражила вот это спокойное, тихое, респектабельное казанское общество, состоявшее из богатых купцов и их семейств. И вот эта вот компания, замечательная компания. Фатых Амирхан, кстати, он обезножил в 1907 году, он неожиданно его парализовал, он был совсем молодым человеком в это время. И всю оставшуюся жизнь он провел уже в инвалидной коляске, но это не сломило его, он продолжал вести ту же самую работу, которую вел до тех пор, пока не повзрослел. В более поздние годы он уже перешел на позиции довольно умеренные, уже от его революционных идей практически не осталось и следа, хотя саму Октябрьскую революцию он приветствовал. Фатых Амирхан – автор замечательных произведений «Хаят», «Урталыкта», то есть «На перепутье», «Тигиссизляр», «Яшляр». Основная его тема произведений – судьба молодежи вот в этом непростом времени, конфликт отцов и детей, поиск своего пути в жизни. И вот эти три друга, они по сути и стали ядром вот этой редакции газеты «Эль-Ислах». Потом Сагит Рамеев уехал в Астрахань, там другие люди уже подключились. Но дружба Тукая и Амирхана, она уже оставалась до конца кончины поэта в 1913 году. Они жили в гостинице «Амур» вместе в соседних номерах, и Фатых Амирхан постоянно ухаживал за больным поэтом, и по сути он его проводил в Клячкинскую больницу. И, наконец, Галимджан Ибрагимов, это тоже выдающийся татарский классик, и его улицы, его именем, как и именем Тукая и Амирхана названы улицы у нас в городе.
Вот Ибрагимов, он тоже уроженец Уфимской губернии, но он тут на протяжении почти 6 лет жил в Казани, и, по сути, это первые его литературные произведения появились именно здесь. И здесь он получил первую известность свою и вошел в круг вот этой нашей литературной татарской элиты. Вот эти люди, это связь прямая со старо-татарской слободой. И, наконец, вот как бы квинтэссенция всего вот этого культурного развития — это создание Восточного клуба. Восточный клуб — совершенно новая новаторская организация для мусульманской Казани. Это здание находится на улице Татарстан, вы тоже знаете, там сейчас уже музейный комплекс, по-моему, театральный возник. Так вот, это здание, оно, по сути, воплотило в себе все мечты и начинания вот этих наших первопроходцев. Поначалу Восточный клуб находился на набережной озера Кабан, современная улица Марджани, в доме Сабитова. Ну, там были очень небольшие помещения, пока в 1910 году на средства татарской общественности, в основном это Апанаевы, вложились. Вот на земле, принадлежавшей Апанаевым, был построен вот такой дом с расчетом на помещение для театральной труппы «Саяр», зрительный зал, и с расчетом на досуговую зону. Где-то общая численность зрительных мест была около 500 в театральном зале и где-то больше 100 в досуговом, где люди играли в лото, разговаривали. Ну, что-то, как они писали, мы хотим создать что-то типа английского клуба. Это вот татарское городское общество. Ну, вот этот английский клуб у них получился, и даже с гаком, так сказать, потому что они начали приглашать лекторов в этот Восточный клуб сюда, и одним из первых здесь выступил Габдулла Тукай со своей знаменитой лекцией о народной литературе, в которой он, по сути, пропел гимн нашим татарским народным песням, нашим татарским народным сказаниям, и, по сути, он там сказал, что все наше творчество, вся наша литература должна строиться именно на принципах вот этих народных традиций. Он показал себя как большой ученый-фольклорист, который собрал большое количество вот этих различных текстов, различных мелодий. И эта лекция, она вызвала настоящий фурор, потому что в это же время здесь начал формироваться оркестр в Восточном клубе музыкальных инструментов, в котором сделал первые шаги Салих Сайдашев, еще совсем маленький мальчик, и будущий композитор, также Мансур Музафаров. Они были молодыми ребятами, они здесь играли, а руководил оркестром несколько человек, руководили там Гали Зайпин, уроженец старо-татарской слободы, и Вали Закирович Апанаев, выпускник школы Гумерта, местной школы, скрипач. Он также возглавил этот оркестр. А оркестр был нужен не просто для музыкального сопровождения спектаклей труппы «Саяр», но и для различных танцевальных вечеров. По выходным тут проводили танцы, что тоже было для татарской мусульманской Казани это просто невиданное дело. Здесь же первые новогодние представления стали осуществляться. И здесь возникла вторая в городе публичная татарская библиотека, которой руководил первый татарский театральный критик, выпускник Стамбульского университета Габдрахман Рахматуллин, Габдрахман Карам. Вот здесь получил постоянное место жительства странствующая труппа «Саяр», которая возникла, как мы знаем, в 1906-1907 годах, и в 1907 году, и она долгое время не имела, собственно, стационарного помещения. Вот со строительством этого здания Габдулла Кариев, значит, и со своими коллегами уже мог проводить зимнее время или осеннее время в репетициях, мог ставить, радовать казанцев своими постановками, а в другое время продолжать гастроли по всей России. В принципе, театр Камала — это достойный продолжатель дела вот этого Кариевского театра.
замечательное учреждение и замечательный памятник нашей истории и культуры. Вот тут я показал старые изображения, рекламные изображения номеров «Болгар». Здесь вышла первая вообще газета в нашем крае, татарская газета «Казан-Нухбере», «Казанские известия» в 1905 году. Первая газета татарская вышла в Санкт-Петербурге, тоже в 1905 году. А вот здесь у нас это вот «Казан-Нухбере». Издавал ее известный адвокат Саидгарай Алкин на свой счет, и он привлек в работе в редакции всех ведущих писателей и журналистов, в том числе тех людей, о которых я вам сейчас рассказывал. Номера «Болгар», ну, я бы вообще назвал, конечно, эти номера самым выдающимся памятником нашей истории старо-татарской слободы. Потому что здесь жили все практически деятели нашей культуры в то или иное время. Тут располагались редакции многих газет, здесь находились различные заведения культурно-просветительские. Вот. И, конечно же, он навсегда останется в нашей памяти. И хорошо, что, в принципе, он восстановлен сейчас в тех же объемах, которых и был до этого. После возникновения газеты «Казан-Нухбере» в Старо-Татарской Слободе в Казани возник еще ряд крупных газет. Вот газета «Кыяш» я вам уже называл, «Солнце», которую издавали братья Каримовы. Затем ранее была газета «Эль-Ислах», это газета шакирдов, молодежи студенческой. Газета «Юлдус», это общенациональная газета, которую издавал журналист и педагог Хадим Аксуди. Эта газета распространялась по всей России и имела огромную популярность. Я вообще, наверное, назвал бы 3 газеты крупнейших, которые лежали на столах у интеллигентных и вообще просвещенных татарских семей от Дальнего Востока до западных границ Российской империи. Это газета «Вакат» оренбургская, это газета «Йылдыз», которую издавали в Казани, и газета «Кыяш». Вот эти 3 крупнейших газеты, их можно назвать общенациональными. Еще были довольно серьезные издания, это газета «Баян-эль-Хак», она издавалась тоже у нас в Казани, купцы Сайдашевы ее издавали. Но она по большей части, конечно, имела рекламный характер в силу бизнеса ее издателей. Пресса, таким образом, вот пресса – это тоже же проявление национальной культуры, и, по сути, Казань стала также лидером, татарская Казань, в создании вот этой системы средств массовой информации, национальной системы массовой информации. Еще надо учитывать, что эти газеты, они не содержались за счет бюджета. Эти газеты финансировались на частные деньги. Вот мы тоже часто же слышим, что современные средства массовой информации испытывают определенные проблемы и с подписчиками, и с распространением. И несмотря на то, что бюджет очень хорошо поддерживает их. А там же те же самые проблемы были, но тем не менее просто какие-то отдельные богатые семьи продолжали содержать эти газеты, несмотря на их явную убыточность. Например, газета «Вакат» Рамиевых, которая издавалась в Оренбурге, да, она была однозначно убыточной, она приносила большой убыток этой семье золотопромышленников, но они, понимая значение этой газеты в жизни народа, они продолжали ее финансировать. Это тоже своеобразная благотворительность. Своеобразная благотворительность. И вот эта вот крепкая система средств массовой информации – это один из элементов гражданского общества, которое стало формироваться у татар в начале 20 века. Ну вот специально укажу, что многие позитивные перемены и вообще импульсы к развитию возникли после принятия манифеста 1905 года, когда была объявлена свобода слова, свобода собраний, свобода митингов, свобода вероисповеданий. Этот манифест, который, как Тукай говорил, после 5-го года мы проснулись. То есть вот это был переходным. Именно после 5-го года у нас газеты стали возникать. Первая газета 5-й год.
политической партии возникла, фракция в Государственной Думе возникла. То есть наш народ, он уже просто интегрировался стремительно в общероссийскую и социальную, и правовую систему. Хотя еще в середине XIX века ведь существовало определенное недопонимание между властями и мусульманской общественностью. Даже вот вызывал же вопрос, надо учить русский язык или нет. В начале XX века этого вопроса уже не было. Надо. И вот Казань, она превратилась в центр вот таких обсуждений, актуальных проблем, общественных, культурных. Вот этот дом на Юнусовской площади, вот напротив тоже музея, это дом Бадреддина Апанаева, нашего крупного купца, он как раз стал вот центром, средоточием вот таких серьезных встреч общественности, где обсуждались очень важные вопросы из национальной жизни, в том числе и судьба национального театра. Специально собиралось здесь духовенство, купечество и артисты поговорить, а насколько ли вот он противоречит религии, что надо сделать, чтобы идти в унисон, чтобы театр воспитывал. Как говорил Тукай, театр — это школа для народа. И вот этот дом, этот предприниматель, он постоянно предоставлял для вот этой общественности, для решения таких вопросов. Вообще Юнусовская площадь, она постепенно превращалась в такой центр общественной жизни города. Сейчас, конечно, разное можно прочитать и про вот этот дом, и про его обитателей. Очень много фантазий каких-то в интернете я вижу там, и про саму площадь. И вот у нас даже вот эти вот зонирование по садам, оно очень интересно, конечно, сделали с названиями, там, по-моему, сад любви, что ли, сад печали на Юнусовской площади. Но надо помнить, что Юнусовская площадь — это площадь скорби, в первую очередь. Это площадь, где отпевали, там провожали в последний путь. Это Жаназа, читали там все наши великие и невеликие жители Старо-Татарской Слободы уходили в свой последний путь именно отсюда. Тут им читали, вот это не во дворе мечети, как сейчас, а вот выносили на Юнусовскую площадь и провожали. И об этом тоже, я считаю, не надо забывать, когда мы рассказываем о ансамбле этой Юнусовской площади, потому что тут не только была радость и танцы, тут эта площадь имела, безусловно, сакральное значение для всего города. Мало того, на этой площади же планировался памятник, установка памятника дому Романовых в честь 300-летия дома Романовых. Жители Слободы собрались и в благодарность, в память об Аби-Патша, да, вот о Екатерине II, с благодарностью за то, что вот она этот указ о веротерпимости издала, что вот русские монархи всегда поддерживали мусульман. Они вот хотели создать здесь, поставить памятник. Но не сложилось так, как началась Первая мировая война, и деньги, собранные на этот памятник, они ушли на поддержку мусульманских госпиталей, которые в большом количестве здесь стали появляться. Но в советское время уже на этой площади был установлен памятник Мулануру Вахитову, который простоял очень недолго. И я даже вот встречаю сведения, что якобы тут, вот когда была мода на Барби, вот этот розовый цвет, даже этот дом, как бы вот этот Барби-дом, и жители там Гайша Апанаева тут якобы жила, такая вот феминистка, так передовая красавица, девушка. Да, любила розовый цвет, и она тоже Барби-девушка, но на самом деле это Гайша Апанаева здесь не жила, она не имела никакого отношения к этому дому. И, безусловно, ну, как-то легкомысленные такие вещи, они, учитывая трагическую судьбу обитателей, владельцев этого дома, тот же Бадреддин Апанаев, который потерял практически всю свою семью в репрессии и сам погиб, да, вот, ну, просто душа была растерзана от всего, что происходило. Ну, мне кажется, вот эти мистификации такие ради просто, чтобы привлечь внимание либо аудитории, либо они неуместны, на мой взгляд. Мы можем же вот из истории найти какие-то элементы, о которых можно интересно рассказать. Но для этого надо нам больше читать, больше углубляться. Вот, например, тут же, к сожалению, очень много домов в районе Юнусовской площади исчезло.
Я еще помню, когда вот рядом с этим домом Панаевым был большой двухэтажный дом деревянный братьев Каримовых, тех же самых издателей. А вот у Гаяза Исхаки есть такой рассказ «Кияметками», то есть этот, ну, «Светопреставление» называется. Там рассказывается о том, что вот в этом доме, вот в этом у Каримовых, вот здесь вот, да, курица снесла яйцо, на котором была надпись «Аллах». И когда люди увидели, там перепугались и побежали к хазратам. Ну, бывает же там какие-то... И вот вокруг этого всего вот это такое в юмористическом ключе было построено, что и хазраты обсуждали, ждать ли нам конца света или наоборот что-то такое. Господин, вот о том, что площадь скорби, это ближе туда, где сад Майдан? Или... А я что-то даже, я даже вот не хочу вот эти любви Майдан, я потому что это все, понимаете, это... Где провожали, отпевали, да? Ну да, это все советская маркировка, как-то... У вас есть Там строилась специально деревянный помост, куда клали, и вокруг собирался народ. Остались же фотографии, где тысячи людей собираются. Кстати, вот это вот зонирование, оно уже появилось перед Первой мировой войной, и вряд ли оно носило какое-то, знаете, вот название какого-то отдельного сада. Это были просто придомовые территории владельцев домов, потому что все эти дома были частные. Вот этот Бадриддин Апанаев, розовый дом, вот он разбил сам вот этот палисадник, он сам разбил, он был гласный городской думы, я видел эти документы, как он просил даже ассигнования на это. Он просил, что ему нужны были средства, это городская земля, но мне, говорит, неприятно смотреть. Грязь, пыль постоянная, какие-то бродяги, я хочу, вот он это сделал. Но там не было стремления создать какой-то парк любви там или еще что-то. То есть это были просто... Да, это практика советского времени. Это уже советское время. А это же было восстановлено на воспоминаниях старожилов, чья молодость пришлась на 30-е, может быть, 40-е или 50-е годы. Но это другая реальность. Она ничего не имеет отношения к... А площадь скорби до какого периода это все было как раз? Это до революции еще несколько, это даже было в 20-е годы еще. А уже потом, когда началось наступление на религию, а яростное наступление на религию началось в 27-м, 28-м, 29-х годах, когда началась коллективизация. Потому что власть считала, что главными противниками коллективизации являются духовенство, которое подначивает крестьян и вообще людей к протестам. И поэтому, вот когда раскулачивали в период коллективизации, мул сразу автоматом в кулаки записывали и тоже раскулачивали. И это же казалось и городских хазратов. Абсолютно. То есть вот и с этого времени вот эта практика была уже, ее перестали. Ну, насколько я знаю, Фатыха Амирхана тоже так же отпевали. Ну, Фатых Амирхан 26-й год. Да. Вот, поэтому вот эта вот Юнусовская площадь, конечно, она, с одной стороны, я думаю, это пусть будет, эти сады, парки, туристов привлечь, рассказать, но не надо забывать о том, что это довольно непростая история. Ну вот как раз очень даже ложится, если получается площадь скорби, просто чуть-чуть переиграть и туда же сад печали. Сад печали, да. Я поняла, я знаю, ну как переиграть. Ну, без танцев только. Провожали Тукай, Галимжан Баруди, Юнусов, ну, Марджани отсюда тоже. Да, все в начале отсюда. Вот это тоже... Сына Бориса на демонстрации там убили? Его убили на улице Таджикизата современной. Это в Забулаче его убили. Там же был штаб его, там как раз Забулачная республика возникла. Похоронили его уже в Кремле. Он был в Кремле похоронен, потом перенесен к парку Горького. Вот. Но здесь вот тоже ансамбль, это близко к Юнусовской, это, по сути тоже ансамбль Юнусовской площади. Почему вот этот дом Айтугановых я показал? Вот этот дом Айтугановых, это дом богатой купеческой семьи, которая очень рано, ну, как бы тоже прониклась вот этими идеями культуры.
Ее представители возглавляли мусульманское благотворительное общество, и они, значит, одними из первых в этом доме ставились театральные постановки. То есть, когда залов еще не было ничего, общественность, любители собирались здесь, шакирды, студенты, ученики татарской учительской школы, которая находилась через дорогу от этого дома. И здесь проходили первые татарские представления. Но почему вот тут Гали Рахим и Газиз Губайдуллин — это тоже два уроженца именно вот этих кварталов. Они вот именно здесь они родились, здесь жили. Это двоюродные братья. Газиз Губайдуллин, вот дом, это Зайни Султана 12, он родился тут, и его отец купец-мануфактурщик, миллионер, а мама его была родной сестрой матери Гали Рахима. То есть по матерям они были двоюродные братья. И вот дом Гали Рахима находился вот тут, буквально через дом от музея Шамиля. На улице Тукая, он сейчас снесен, этот дом. И они постоянно встречались вот в этом зеленом доме, в доме Айтугановых. И во многом вот эта атмосфера повлияла на их развитие, потому что Газиз Губайдуллин, вы знаете, это же первый татарский историк, профессор, писатель, филолог, разносторонний человек. Он воспитывался в очень консервативной семье. У него рано умерла мать, и, по сути, отец его, вот этот богатый предприниматель, он один его воспитывал. Он его специально отдал в консервативное медресе при Голубой мечети. Это было очень старометодное такое медресе, где никаких новшеств не было, чтобы он не испортился. Но Газиз Губайдуллин, вот Газиз вместе со своим братом, они много читали, общались с выпускниками татарской учительской школы, которая была тут под боком. Вот Айтугановы, вот это их родня, тоже просвещенные предприниматели, это сделало свое дело. Ведь Гали Рахим, он тоже был сын богатого мануфактурного торговца. И отец его хотел сделать главой фирмы после себя. Для этого отправил учиться в Московский коммерческий институт. Но он бросил этот институт и поступил на историко-филологический, как и Газиз Губайдуллин. Газиз Губайдуллин тоже начал учиться вначале юридическим наукам в университете, но перешел тоже на историко-филологический. И вот они создали прекрасный тандем. Оба очень тонкие люди, особенно Али Рахим, это просто такой очень приятный, обаятельный молодой человек. Они вместе написали, например, книгу «История татарской литературы», древней татарской литературы, в 2 томах. То есть это труд, который даже сейчас невозможно, я думаю, он написан по самым высоким научным стандартам. Они прекрасно владели самыми разными языками и восточными. И вот такую работу они сделали. Али Рахим был поэт и автор прозаических произведений. Газиз Губайдуллин тоже писал художественные произведения. И вот они тоже входили в эту молодежное сообщество, да, начало 20-го, золотую, да, совершенно верно, золотая молодежь, это очень богатые люди, они ни в чем не нуждались, но, к сожалению, после революции, конечно, они познали всю горечь разрушившихся надежд, преследований, бедствий, и в конечном итоге они все стали жертвами репрессий. Газиз Губайдуллин был расстрелян, а Гали Рахим, отсидев в лагерях, вернулся тяжело больной и скончался уже здесь, в Казани. Мы в прошлом году нашли его могилу на татарском кладбище. И вот такая тоже, с одной стороны, светлая история, а с другой стороны, трагическая. И это тоже жители вот этой татарской слободы, которые мы можем, в принципе, об этих людях мы можем говорить, рассказывать. И вот этот про Гайшу Апанаеву, которую называли же как... Девочка. Да, вот Али Рахим же написал стихи «Кукушка», а первый татарский композитор Султан Габаши знаменитый романс написал «Кякук», который сейчас ансамбль песни и танцы и многие другие коллективы исполняют. И эти стихи были посвящены этой Гайше Апанаевой. Вот это «Кукушка».
кукушка. Али Рахим, он, видимо, был влюблен в Айшу Апанаеву. Она была тоже студентка, училась на медика, просвещенная, красивая молодая девушка, дочь очень богатого тоже предпринимателя, интеллигентного предпринимателя, владельца гостиницы Апанаевское подворье здесь на улице Кирова современной. Он ей посвятил это стихотворение, а его друг, вот этот Султан Габаши, они были ровесниками. Романс. Да, он написал романс на эту музыку, на стихи Али Рахима. И этот романс, он был одним из самых популярных в тот период. Вот, к сожалению, так случилось, что и у Айши Апанаевой тоже трагическая судьба. Она не вышла замуж, не успела? Она после того, как его забрали, она уехала в Баку, по-моему, там с Нажибом Хальфиным, по-моему, они сочетались. Нажиба Хальфина тоже расстреляли. Очень больно это все. По сути, вот у всей этой молодежи, которая мечтала писать романы, стихи, рассказы, рисовать картины, сочинять оперы, вот они жили какими-то духовными устремлениями. У всех у них, к сожалению, у них была очень страшная судьба, и больно на это смотреть все. Вот тоже их ровесник, это Гарай Хасани, Ахмед Гарай Хасанов, тоже сын богатого предпринимателя, выходца из Царево-Кокшайского уезда. Тоже. Вот они все дети, это по сути казанцы во втором поколении. Их отцы — это казанцы в первом поколении, крестьяне с крепкой хваткой, мужики, которые зарабатывали тяжелейшим трудом, конкуренцией огромные деньги и создавали такой комфорт, в которых их дети уже могли получать образование и могли уже заниматься какими-то утонченными видами искусств, литературой, русским языком, даже когда родителям это, родителям это даже и не нравилось, но они уже ничего не могли поделать. И вот Гарай Рахим, он тоже вместо того, чтобы продолжать бизнес отца по мануфактурной торговле, решил открыть книготорговую фирму под названием «Гасер». Может быть, вы слышали об этой фирме. Вместе со своим другом, о котором я уже говорил, Габдрахманом Карамом, театральным критиком. Отец поженил его очень удачно на дочери другого миллионера, тоже мануфактурщика. А тут в Старо-Татарской Слободе домовладельцы все были очень богатые. Вот я могу сказать, оборот только одного магазина Садыка Галикеева в гостином дворе, одного магазина, составлял 1 000 000 рублей теми деньгами. Вот насколько это были богатые люди. Это просто сейчас даже трудно сопоставить. Почему такое богатство? Это потому что была оптовая международная торговля. Оптовая международная торговля. И вот это его супруга Зайнаб и вот они представители тоже двух богатых семей. Вот это здание, вы, может быть, тоже знаете, Сара Садыкова 6, так называемое здание медресе Музафария напротив Голубой мечети. На самом деле никакого медресе Музафария здесь не было, это был особняк Абдул-Каримовых, вот это отца супруги Гарая Хасанова. К сожалению, дом самого Хасанова не сохранился, так как он находился на Евангелистовской улице, это улица Татарстана, и это снесено было еще в советское время. Но вот в этом доме, вот эта чета, она очень часто бывала, но дело-то не в этом, они ведь стали создателями, наверное, одного из самых выдающихся литературно-художественных журналов в истории татар. Это журнал «Ам». В 1912 году Гарай Хасани, Галимджан Ибрагимов, Фатых Амирхан и прочие, Гали Рахим, Газиз Губайдулин, они собрались на даче у Гарая и решили, давайте создадим журнал, который будет пропагандировать не только лучшие достижения мирового искусства и культуры, но и будет публиковать лучшие произведения и татарской литературы, прозы. И Габдулла Тукай, вдохновившись этим, даже написал специальное стихотворение, которое так и называется «Ам». Оно входит во все классические сборники поэта.
И этот журнал, он действительно очень эстетичный, очень умный журнал. Есть ли у нас такой, сейчас я не знаю. Он совмещал в себе и культурологию, и искусствоведение, и литературоведение, и историю. Его очень любили. Ну, конечно же, он финансировался вот на деньги этих семей. Ну вот я говорил про Вали Апанаева, молодого человека, выпускника школы Гумерта, сына тоже богатого купца Закира Апанаева. Вот их особняк на Софьян 5, здесь он жил, в каких условиях, это же дворянский особняк, по сути. И он с сестрами здесь сфотографировался. Он стал организатором первых оркестров в Восточном клубе, и можно сказать, что он дал путевку в жизнь многим нашим музыкантам, композиторам. Он сам сочинял музыку. Его также увлекали литературные переводы. Он для труппы «Саяр» переводил пьесы различные, рассказы, повести. Очень разносторонний был человек, тоже близкий друг вот этой молодежи, которые формировали новую татарскую культуру здесь у нас в городе. Он недолгую жизнь прожил, умер он в 21 году, по-моему, как раз в разгар вот этой эпидемии тифа, которая пришла после гражданской войны. Это был очень тяжелый год, 21 год. Галимзян Баруди умер, и Катанов умер, и такая молодежь умирала. Там еще и разгул туберкулеза же был, чехотки. Молодежь тоже рано уходила. Я хочу просто вам, как экскурсоводу, может быть, вы знаете и так уже хорошо материал, но я еще раз хочу напомнить вот про такие здания, да, которые можно назвать даже вот здание медресе Апанаевых, Касимия. Очень важно о нем говорить, потому что в нем так же, как и в Мухаммадие, получил образование весь цвет нашей культуры, нашей интеллигенции. Муса Бегиев, представляете, это богослов мирового уровня, он тут получал образование, в этом медресе. Гаяс Исхаки, это здание помнит его. Он описал свою учебу в этом здании, очень интересно описал, как они зимой в холодной ледяной воде тахарат делали перед тем, как намаз читать. Много интересных деталей, как готовили пищу. По-настоящему энциклопедия татарской жизни начала 20 века. Я советую вам почитать самим, чтобы какие-то детали уловить. Это даже в вашей работе оно пригодится. Ну и вот татарская учительская школа, о которой я вам говорил уже, это тоже самое. Ну, тут от генералов до дипломатов, депутатов Государственной Думы, революционеров, создателей советского Татарстана. Все здесь они получали образование, в этой учительской школе, вот эти люди. Где еще, в каком городе России можно найти такие памятники, которые хранят вот эту вот память о наших самых лучших представителях нашего народа? Еще раз повторю, это медресе Мухаммадия на улице Тукая, Апанаевская медресе на улице Марджани и татарская учительская школа тоже здесь, рядом с домом Шамиля. Я вам просто дал вот за этот короткий промежуток времени общее представление о том, какие люди вот в этих небольших кварталах, вот их же тут немного, это же несколько улиц и всего, и вот какие люди, и какая работа, и какая деятельность, предположим, где-то с середины 19 века по 1917 год здесь происходила, какая жизнь кипела и бурлила здесь. И сейчас понятно, что Татарская Слобода — это просто уже музей под открытым небом, может быть, это просто бульвар для прогулок красивый, да, но, слава Богу, остались вот хотя бы эти объекты, о которых мы должны говорить, о которых мы должны помнить, и, конечно же, мы их должны сохранять. Потому что над каждым старым домом, над каждым старым объектом всегда есть опасность разрушения, всегда. Я, когда в 90-м году приступал изучать Татарскую Слободу, тут сохранность была стопроцентная.
А ведь никто специально не ломает, а так потихоньку, раз, один дом покосился, Ну, разрушился. там вот Да, современные дома, когда били сваи по памятникам, да, тоже ударили. да, конечно, конечно, конечно. Поэтому я еще призываю и все-таки велик соблазн придумывать сказки, придумывать какие-то образы, которые могут привлечь. Это, конечно, имеет какой-то коммерческий эффект, но это разрушает наше целостное восприятие вообще истории Казани, истории татарского народа. Надо все-таки стараться придерживаться тех фактов, которые в реальности были. И понимать, что история народа, она не может быть такой, знаете, как фантик цветастый или как какой-то клип. Да? История народа — это как жизнь человека, она соткана из светлых сторон, из темных, из трагедий, из радости, из счастья. Но самое главное, что этот народ сохранился. Он помнит о своих предках, он помнит, он знает и любит свою культуру. И вот как я сейчас замечаю, любовь к этой культуре у нас очень хорошо уже сейчас передается молодежи. И в этом тоже ваша роль большая, так как вы работаете с общественностью.